Приветствую, дорогие друзья! Если вы опытный ремонтник, либо только начали заниматься ремонтом ноутбуков или компов, вам знакома такая ситуация, когда есть определенный винт и он застрял, он никаким боком не выкручивается ни в одну сторону, ни в другую сторону, вообще никак. Есть решение вот такое, которым я пользуюсь уже много-много лет, и возможно вы тоже им пользуетесь, я вот решил поделиться с вами. Собственно, для этого нам потребуется скальпель. Подсовываем лезвие прямо под шляпку винта, стараемся, чтобы лезвие прикасалось к граням резьбы и выкручиваем винт. Ничего сложного. Если видео было для вас полезным либо интересным, вы знаете, что делать.